Здравствуйте, дорогие друзья! Казалось бы, какая может быть связь между камином и дождевыми червями? Однако тепло от печи дает возможность трудиться червям в отапливаемом помещении и в морозы. Можно греть воду для полива червекомпостера, но не более 32 градусов Цельсия. При сжигании дров, макулатуры и костей за зиму скапливается много золы. Так же, как пепел из вулканов, отличное удобрение для растительности на склонах гор тоже и зола из камина. Великолепная подкормка для клубники и других культур в саду. После сжигания растительных остатков практически все полезные макро- и микроэлементы из них переходят непосредственно в золу, кроме азота. Калий, кальций, магний, фосфор, железо, сера, кремний, бор, марганец. И это еще не полный список жизненно важных элементов. К тому же в золе все они уже находятся в легкодоступной форме и отличном соотношении. Кроме того, что зола – прекрасный источник минералов, еще она обладает и другими полезными свойствами. Улучшает качество кислой почвы, помогает почвенным микроорганизмам быстрее разлагать органику, превращая ее в доступные растениям элементы, способствует укоренению рассады, помогает эффективнее бороться со многими вредителями и заболеваниями. Уменьшение кислотности почвы является наиболее благотворной средой для дождевых червей. Если же закладывать большое количество довольно кислых пищевых отходов в междурядье клубники, то просто необходимо зола. Самый лучший способ ее применения – это суточный настой перед цветением. Однако во всем нужно знать нормы применения. Оптимальный вариант – половина литра сухой золы на 10 литров воды. Плотность золы зависит от влажности, срока хранения и ее количества в таре. Поэтому лучше взвешивать необходимое количество. 2 грамма золы – это 1 чайная ложка. 6 граммов – 1 столовая ложка. 10 граммов – 1 спичечный коробок. 100 граммов – 1 стакан. 500 граммов – 1 литровая банка. Если вносится в качестве серной подкормки каменноугольная зола, перед внесением ее рекомендуется замачивать в воде из расчета 100 грамм на 10 лей и добавить в раствор 1,3 чайные ложки гипса. Поливайте растения смесью раз в 30 дней. Каменная зола часто содержит много опасных для здоровья людей примесей, поэтому ее можно использовать только если вы уверены в качестве угля. Задумываясь применить на своем участке золу, лучше не рисковать, используя для подкормок растений именно растительную золу. Зола – универсальное удобрение. Однако и она может навредить в саду и огороде при избыточном или неправильном использовании. Надеемся, своим материалом мы помогли вам разобраться в особенностях ее применения. Хорошего вам урожая! Mr. HB Sneaky Laziz, YBDW, Milo Kibin Lemikudi Wooden Lard, Wam Del K, Fan Her, Lemikid Jailman Lemkin, Eldit Lemelfi Griffidef, Stufai LDQ Zolbert, Yimkan Kid Skin Lamasquis SMD, LD Beauty, Welkin Lees, Kthurman 32, Dorje Mawin, and Herculek Spoon Fit Lurk Wilson, Yiturkum Lekthur Men Alarmed Kalev Solist, Mthum Yitburam Dober Consmdan, Mumsan Elam Bottle, Loinstrit Eligibly. Fenorum de lem dive, woody don simdon, seno for like wom shalokor, fire watch dicall. Beater harku buki ilum biddy, tamer jamais, answer like buyer walsker lem fight about emsher, alarm dump, stin like trojan. Boys have one them wokals from womas, yaw and waffles for will walk right, will select when will brown woman's gunnings. Once list quam cam will man lawrence or highwell. Buildy for DHLK file RMD, college from one to twin five skull, Amium Kanan loss will labor swallow weapons, but Buildy file quans from strong mumps and omen. Fin alarm delays eating size from five occur. Yes, a new yellow turby lemon. Yes, still kind of shield quick and file turbulent. Child lemwood wabastray with wild hell. In a stir five metanool limbid. Yes, the sill lil shickle. Yes, a bishkel kader of leafy muckoval or them in loft will marred. Yet to clee him del turbo boom, look their farm odin lard. The woody came environment lean fiddle and yellow, don low stem binds full barla. Fan larm and dory babastem. FDL trikes, us come high, let's ride, leave me Kubel Elger. Umadu Alkit. Licken Tariff Quaid, let it be killical shy. Will Kyra Lavdil, Habo, Ensef Ultraman, Larm do LJF like sure, Ultra Team Mum and LM. Tidum and call with hot Larm DLL. Lartu but Waywam de Los Line. Might file what? Well Hoko Feno, well FDL and Tizon Okamine, LM Tobel.
Gurmanem LRMD a Waswi Malkoskar, Stijum Hamahuaquare, Shurjum High, Elbuck Bright WHD, Might Warm Darm, Gobi Abushti, Kimsmi, Germ Hajor, Alter WR, Tam Def RMDL, Lefshem Kish, SMD Cabredi, Kubiel, Defian Sage, BN Kamon, Philom Bide MDL, 100 JRM, Elkel 1002R, WDF, 13 MLQ Skyr, MN Elgibas L, LMHL Woe, Squay LMBT, Bulkley, Noms KL, 30 Human. Joby M. Yatway Lirum D. El Shirt, El Deadman, El Schwam, Belty Tisco, Cornor, El Shilunson, El Joko, Wemkins, Stridum, El Decont, Willis Manjudo, Elpacham, and Delta Clarify, Swim, Alarm Defiant, Unuenco, FNL, Del Dim, El Metro, BSCDM, RMDO, LMB, LG, Nylon, BTT, LMDO, SMD, LMOI, well, women that okay found Wemkin Oidon. In YSBB, Duran, El Hadikodi Tom, Stakadamancha Bichko, MFRT, Double Geyer Shai, NML, and Anquenkud, SDNK, MN Colo, MTN, LF Shamaz, Sakodami 8, TMN, LKHS Don Jadon. Ну, теперь очередное подкладывание отходов и жира, чем я сейчас и займусь. Hello, dear friends. It would seem, what could be the connection between a fireplace and earthworms? However, the heat from the stove makes it possible for the worms to work in a heated room even in cold weather. You can heat the water for watering the worm composter, but not more than 32 degrees Celsius. When burning wood, waste paper, and bones, a lot of ash accumulates over the winter. Just as ash from volcanoes is an excellent fertilizer for vegetation on mountain slopes, ash from a fireplace is also an excellent fertilizer for strawberries and other crops in the garden. After burning plant residues, almost all useful macro and microelements from them pass directly into the ash, except for nitrogen. Potassium, calcium, magnesium, phosphorus, iron, sulfur, silicon, boron, manganese, and this is not a complete list of vital elements. In addition, in the ash, all of them are already in an easily accessible form and in an excellent ratio. In addition to being an excellent source of minerals, ash also has other beneficial properties. Improves the quality of acidic soil, helps soil microorganisms quickly decompose organic matter, turning it into elements accessible to plants. Promotes rooting of seedlings. It helps more effectively combat many pests and diseases. Reducing soil acidity is the most beneficial environment for earthworms. If you put a large amount of fairly acidic food waste between the rows of strawberries, then ash is simply necessary. The best way to use it is a daily infusion before flowering. However, you need to know the rules of application for everything. The best option is half a liter of dry ash per 10 liters of water. The density of ash depends on humidity, shelf life, and its quantity in the container. Therefore, it is better to weigh the required amount. 2 grams of ash is 1 teaspoon, 6 grams is 1 tablespoon, 10 grams is 1 matchbox, 100 grams, 1 glass, 500 grams is 1 liter jar. If coal ash is added as a sulfur fertilizer, before adding it, it is recommended to soak it in water at the rate of 100 Gs per 10 liters. And add 1 to 3 teaspoons of gypsum to the solution. Water the plants with the mixture once every 30 days. Stone ash often contains many impurities that are hazardous to human health, so it can only be used if you are confident in the quality of the coal. When thinking about using ash on your site, it is better not to take risks by using plant ash to feed plants. Ash is a universal fertilizer. However, it can also cause harm in the garden if used excessively or incorrectly. We hope that with our material, we have helped you understand the features of its use. Have a good harvest. Ну и если эта дверь открыта, то здесь свежий воздух заходит и выгоняет весь дым. Так что дышать мне им не приходится. Как видим, камин горит у меня почти бездымно, поскольку идет дополнительная подача в трубу свежего воздуха, кроме как из-под дувала, и в трубе дожигается все это дело. Вот видим, совсем нет дыма, все сгорает дотла. Вот немножко там видим
Чуть-чуть. Сажа даже вся выгорела. Скоро буду устанавливать солнечные панели на крышу. Как только вывезу все отходы из теплицы. Скоро зацветут первоцветы, барвинок, бадан. В общем, красота будет. И все это вам, конечно же, покажу. Ну и для наглядности того, чтобы вы видели, как там горит, не выключаю камеру, идем в дом и смотрим, как выглядит процесс горения непосредственно в камине и какой при этом звук от дрожжа в трубе. Вот. Видим, как все горит. Слышим, как гудит в трубе. Ну и смотрим, что там делается. Закрываем трубу, чтобы медленнее процесс шел. Так, кладем на просушку перчатки и уж теперь точно идем в борозду. Время 11:22. Ну и пятая функция. Вот видим, металл добывается на сдачу. И вот здесь более толстый, больше 3 миллиметров тоже на сдачу. Ну а в этой банке вот такое. Это еще может и мне пригодится. Вот такие петли и тому подобное. Ну и алюминий тоже самое отдельно собираю. Вот видите, как мы удачно зашли. Пора банку с супом ставить в микроволновую печь. Так, банку с супом поставил. Ну и посмотрим, какая там у нас температура нагналась. Ну, пока 40 градусов. Вот, слышим, как только я перекрыл дымоход, воздух из щелей, вот видим, стал поступать больше, и в трубе загудело сильнее. Вот попробуем еще откроем. Вот, сразу гудение стало меньше. Когда закрыл,
подсос воздуха сильнее и дождь лучше. Так что при закрытом дымоходе вот видим, как полыхает, такие вспышки, и соответственно там в дымоходе горит сажа, он очищается, ну а что не сгорает, то улетает на улицу. Вот видим, как вспыхивает в дымоходе. Ну вот видим, при закрытом дымоходе дымление посильнее, поскольку идет горение в дымоходе вспышками. Но все равно дыма очень мало. Время греть суп. Видим, тачка там нагружена стоит. Ну и подкладывать камин, соответственно. Так. Двери все открыты. Можно открывать дверку камина. Так, вся жирная бумага в рыбьем жиру на месте заложена. И теперь только остается добавить жир. И остальную жирную бумагу и картон. Такие вот жирные коробки. Они не сгниют. И черви их не съедят долго. Ну все, можно закрывать камин. Наверху дым, а здесь у меня, как видим, дыма совсем нет. Пока супчик греется, вот и халявный перец, длинный красный был, я перемолол, опять-таки халявные сухари из тех, которые были хорошими в начале зимы, халявная ежевика, уже на огороде собранные, халявные дрова, топливо, картон, дрова и жир. В общем, не жизнь, а малина и клубника, вот, которую я и удобряю. Почему я выращиваю только малину, клубнику, чеснок и картошку в основном, не считая мелочей: помидоры, перцы, баклажаны. В основном участок занят этот клубникой, малиной и плодовыми деревьями. Больше, ну, около полусотни всяких деревьев. А второй участок у нас картошка и лук. Да потому что за ними меньше всего уход. Это самые дорогие культуры. Клубника, малина очень полезна. И, соответственно, то, что в теплице выращивается, не сравнить по вкусу с тем, что в магазине помидоры, перцы и баклажаны. Ну вот, видим, закипело у нас жир, и поэтому у меня на этот случай вот такая тара подготовлена.
специально заложил много жира, чтобы он закипел, перелился через край, чтобы вы увидели, как пошло все поддувало, как в нем горит и как может загореться и на полу. Вот таким образом происходит сбор жира. Но видим, что бывало на этот ящик переливалось. Можно приступать к обеду. Приятного мне аппетита. Обед закончен. Время, как видим, без 20 час, и пора отдохнуть. Интенсивное горение тоже в камине прекратилось. Теперь он пожаробезопасен. Ну и посмотрим, какая температура здесь нагналась. Вот как тает снег. И видим, температура 55 градусов. Ешь, потей, работай, мерзни. Вот я пока обедал, футболка взмокла. Ставим ее на просушку. Ну, а теплую вот эту зеленую высохшую одеваю. Так, в комнате довольно-таки тепло, поэтому пара не видно. Ну, а температура, как видим, 17 градусов. Влажность 38. Так, камин очень жаркий, поэтому подальше кресло с футболкой отодвигаем. Время без 10 час. Мы с вами на 3-м этаже. Здесь у меня такой полог. Вот комаров. Одна горелка включена. Залазим внутрь. А здесь вторая горелка тоже включена. Постель горячая, прямо надо сказать. Телевизор смотреть мне некогда. Закрываем уши, глаза.
И, одев шапку, вот эту, вздремнем часок-другой. После часа сна с небольшим, час 20, сразу чаек с ежевикой. Будем его пить. И смотрим, что у нас здесь произошло в камине за это время. Все прогорело. Так, вскипел чайник. И можно снова заряжать камин. Ну вот, огоньки некоторые еще тут светятся. Жир стекает из ванночки. Закрываем эту дверку. Открываем большую. И видим, температура 30 градусов. Вода. Снег превратился в воду. Ну, можно попить чаек. Сегодня больше разжигать камин не буду. В комнате и так тепло. Видим 15 градусов.